Вчера Ина Александровна мазала все бесплатно и всем говорила, как это хорошо. Куда? Я хочу вам рассказать про вещь, но, наверное, вы все знаете и все слышали. Ставься, да. Это называется ведра по-народному, если или сок от эм, э, проросшей пшеницы. Но это действительно классная вещь. Не, я знаю, что все мы в Боге, все мы здоровые, красивые, нам ничего не надо. Но для того, чтобы еще поддерживать организм, помочь Богу, правильно? Конечно. Потому что мы тоже можем сидеть и ничего не делать, и так и, и умрем всем. 70... И не Богу помочь, помочь себе. Не, ну, знаете, когда иногда говорю, почему ты такой красивый? Вот если мы пьем и следим за своим здоровьем, то Господь нам дает и силы, и мудрости, и ума. Рунчало. А если мы сидим на жареной картошке, пьем пиво <реслужить> и курим, и потом звеновачиваем Бога, Господи, почему у меня в 50 лет нету здоровья, это ты виноват. Поэтому надо чуть-чуть помогать своему Нет, организму. Я Мы просто помогаем Богу поставить нас на ноги, потому что если мы будем подкашивать все время, то Бог сколько нас не будет поднимать, мы все равно будем... Да. Смотрите, yeah. вот здесь, вот в этой, смотрите, э, это очень вопрос. большой плюс того, что Владимир Чешко Васильевич бича. это пастырь, сам это употребляет, но это просто знаете такая мотивация. Сказать, а кто там типа? А тут хопа хопа, сам пастырь, ничего. Себе. Ну, Три же... роки уже. А пастырь тоже покупает вам вейялию? Было. Да. Смотрите, здесь получается дневная норма доза для человека. Просто я сейчас вам расскажу, сразу вам говорю, если вы выпьете и вам все нормально, и вам понравится. Я бесплатно вам дам. вот Смотрите, вы сразу себя почувствуете хорошо на шестой день, на шестой, на седьмой. Если вы первый раз там выпьете и скажете, да, ничего, она не помогла, ну слушай, это же не таблетка химическая, что выпили, голова перестала болеть. Я дам каждому бесплатно, ну чтобы вы просто понимали, что я не говорю, что я сейчас вам дам, а в конце типа, ну. Сергей Михайлович идёт идёт, мы Смотрите, мы мы я мы еще, мы если вы хотите, ну реально, почитайте, вид грас, вот если кто-то найдет какой-то минус, минус может или неприятно его пить, потому что он такой насыщенный, или, ну я уже говорила, у кого больной желудок, как у меня на голодный желудок нельзя пить, что-то поели, выпили, но здесь вообще, вообще ничего нету такого, Ні, Чтобы... там смотрите, там дивіться, не підходить людям з алергією. Не підходять людям з алергією на пшеницю, хоча глютену в паростках практично yeah, немає. Yeah. Не uh -huh. Ось це може бути одна, причина, по якій uh -huh. може yeah. не бути не, не засвоєні yeah. цього продукту. Да, ну, ну реально, ну все же, ну все знают, что ну, сейчас вообще-то все люди переходят на натуральные продукты. Да. Все стараются, уже же никто да. не это самое. Все стараются может. натуральные продукты вот это вот ну, пить. Вот если вы попьете, я вот по про себе знаю. Во-первых, вот для женщины до обеда вообще не хочешь есть. Это вот Игорь говорит, что очень сильно большая энергия. Ну, можете почитать. Да, Ви можеш прочитати слуха. Ну, Дивіться, я, я... О, зачитаю я... вам. Відрасти Це... свіжий сік із молодих пароспів пшениці. Зазвичай його вирощують в 7-10 днів після проростання, який б'ють як концентрований зелений суперфуд. Його користь пояснюють високим містом хлорофілу, ферментів, вітамінів і мінералів. Перше, джерело хлорофілу. Яка користь від хлорофілу? Допомагає насичувати кров киснем. Підтримує роботу печінки і детоксикаційні процеси. Друге вітаміни та мінерали. Цей хлорофіл містить такі групи мінералів, як А, С, Е, К і групи Б. А також кальцій, магній, калій, залізо та цинк. Це дуже важливо для чоловіків. Третє. Для чоловіків. Антиоксидантна дія бореться з окислювальним стресом. І саме немаловажно, що оповільнює старіння клітин. Четверте, покращення травлення. Ферменти у складі допомагають розщеплювати їжу та зменшують навантаження на ШКТ. Шлунково-кішечний так? П'яте підтримка імунітету, сприяє активнішій роботі імунних клітин. І шосте це лужний ефект. Допомагає балансувати кислотно лужний рівень у тілі, зменшує закислення, спричинене цукром, м'ясом та кавою. Смотрите, когда свежевыжатый сок из пшеницы, он вот там имеет вот такое свойство, гляньте. Как... Ну, в принципе, я выпиваю вот этот весь. Для кого это много? Ну, просто у меня, я же говорю, проблема с желудком. И я, если сильно концентрированный, ну, может болеть. А если его оставить, это о чем говорит? Что он окисляется и становится черным. Ну, ну разбили да, себе это, и да. сразу выпили. Развели себе и выпили. Вы можете ну, не пить, хотя это чаша для причастия. Вы, вы это вторая, это не, не та, а, что... Володя да? разрешил, это, это, это не для... Просто... Как так у та, сколько, сколько, грамм, да сколько это, а, вот, сколько там грамм, на сколько Вот Это 30 грамм Это дневная О, норма, это дневная это на норма, норма на человека. Ну, на чашку, кто разводит, я на стакан. И, Игорь, И сколько надо пропивать? Раз в день. Не, вообще, ну я куплю. курсе. Вообще, смотрите, можете... Нет, ну смотрите, можете попить, например. Ну, овощи. 10 дней, неделю, Нет, Ну, месяц попить, увидите эффект. Потом сделайте перерыв. Это как, знаете, как едите вы свежие овощи и фрукты. Сколько нужно есть овощей и фруктов? Любочка эффект от 10 штук, и ты просто перестаешь чувствовать усталость. Ой, это для меня важно. Нет усталости. Нет, я проверю. Посезенка, можете. Попробуйте, Сейчас, есть в, в интернете, мы изучали этот вопрос, продают еще порошком, Мишка, вот продают да, порошком. в морозилке, да. Да, хранить в морозилке, продают порошком и получается вот порошок разводите, вот мы получаем вот такими вот, получаем такими дозами его, мы получаем, вот, у -у -у. вот, вот это даже доза, у них поменяется, но вообще-то оно не течет, ничего, у кого-то уже высокий уровень, уже может пить, примеру, смотрите, П'ється утром, п'ється ну, перед що перед тренуванням п'ється я п'ю два дві таких штуки зараз, зараз за, раз. за раз. один на раз зранку, зранку на І голодний, на голодний, голодний сол, желудок. а потом А таня. То сказала, що на желудок. Ну мені пішла воно. На на початках воно здається таким не дуже смачним, не дуже смачним. Там все а, ну, что, ты, так, а я взять серединку правильно пить? Люба, через 15 минут ты хочешь кушать, и кушай. Ты вот проснулась, выпила, вместо водички. Давайте водицы. я вам сделаю. да, да. да, да. да, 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 да. Ры... Э, ешь.

У Володи волосы начали расти. <связывание> да, кстати, по Владимиру Васильевичу. Владимир Васильевич, капните, Наталья? Ты хочешь попасть? чуть-чуть сейчас. А вон сейчас его Владимирович, ну, не делаю. очень, но вкус вроде бы. Это процесс ну, ну, закончения жатвы. жатвы. Куда вы сидите, то вы будете ну, жатвы. Понят, ну, жатвы. Ну понятно, но здоровье должно быть не Ну я трошки подогреваю, чтобы он трошки тепленький был. А я наоборот, чтобы холодный, чтобы я не чувствовала. Смотрите, Ульяночка, ты говоришь запах. Запах природы, что Господь сотворил. Это запах зеленой травы. Да, да, да. Это Марокина просто насыщенная. Насыщенная. Нет, Замы травы. на насыщенный запах на на ничего. вкуса это, Дай а для именно... Масла. Особенно если еще прохладный. Не, можем... не буду, да, на я на друзья, я, а я не если пью а прохладный, запах. кашляю тогда, я грею, микроволновку. Запах У воду кидаю. А туда я Когда это косят, все, все на косят. разводишь, да? Я развожу на стакан. Ну вот и как вот, Я только что выпил целый. Не, зашло хорошо. Не, это, ничего такого Ничего там такого приторного нет. Нормально. мы с холодной водой. Если еще прохладнее будет, Да, я уже достала. Эффекта слабительного нет? Нет, Нет. Ну, сделали нет. Вот. Сегодня Вот. мне понравилось? Халява? Вот. Халява, приз да, да. Это реально стоит денег. Это я так уже халява. Татьяна да. говорит, у нее волосы перестали сыпаться. Да. Ничего, что я сказала? Да, волосы перестали сыпаться. Нет, и начали расти... Да, и начал расти пушок. Ну, витамины принимать оно и будет. Нет, вот витамины вот это. Ну, я mm -hmm. больше никакие витамины не принимаю. А, а если было мне было надо больше будет больше да. потом попить, я для... mm -hmm. кому могу? Боже, да. Вот вы мне звоните, я вам привожу. Классно, да? штука. Да. Мне просто вся еда нравится, не что Володя кушает. Вся еда нравится. Потому что я знаю, что он полезный. Все, все эти вот эм, вегетарианские штучки мне не нравятся не вообще. Я их кушаю, у меня потом ну, классно Боже вообще. я уже... Валерий Анатольевич, может попробуйте? Никто ничего не покупать не, не надо, Валерий Анатольевич. Просто выпейте. Это для ног. Вот ноги. для что есть Просто нет усталости. Я вот работаю, у меня тяжелая работа. я знаю, что потом по той жизни я сейчас пью. Начал два пить, как Володя. Треснула губа, потому что при, и переизбыток витамина С у меня трескается губа. И я знаю, что мне надо лечь полежать. Если я с работы приезжаю, я тухну. А это я не тухну, я работаю дальше. Иду в мастерскую, занимаюсь делами. Ощущаю, как когда я выгружал 22 года муку, муку в вагоны по 80 тонн. Потом мы купались, кушали, шли в хавари. Нет, я знаете, я хочу вам сказать, э, это классная вещь, это так же как МВ, есть это продукты, которые действительно, и когда МВ Ванная, раздавал какие-то витамины или протеин бесплатно, все отказывались, говорили нет, а я думаю, гля, как вы можете отказываться, ну реально это классная вещь, которая дорого стоит, и вы не хотите взять на Не это, ценности, а арен... да, вот, вот не понимают ценности не, да. вот этого товара. Вот знаете, вы сейчас, ну, многие можете не понимать реальность ценность я вот читала, этого кофе. И, и знаете, это, могут там сказать, нет, да ладно, шо там-то мне так да, хорошо. Это. На самом деле, это реально классная вещь. Это все, что мы в себе запихиваем, мы, ну вы сами даже попробуйте. Вот или наелись мы жареные картошки, мы ничего не Мы хотим полежать, у нас в боку колет. Как только вы едите правильную пищу и, ну, вы сразу же как летаете, пошли и то делать, и то делать, и то делать. Ну это реально классная вещь. Ну, ну я да, не знаю, кто. У меня очень, очень правильные витамины. Правильные витамины это правильно для здоровья. А то, что мы ну, вот, покупаем, что, травмы, витами, это что чудо. Ну, то, тебе то, мне кажется, это, не не, я, а то губатый а, а? а вы это вообще самое лучшее. Возьми, вы, вы основали да, верующие мы. люди. пятидесятники, да, да. кстати. Ричные вос и И Джун Ван. Спасибо, Его очень хорошие было. эти были а принципы. Не, <смех> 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 они а очень, очень, так, и очень и вышитая, вы... то есть сразу на верном да. морозе. Да. Чтобы да. не окислялась. Потому что если ее сразу не заморозить, то становится черным. И смотрите, изучала вопрос: есть видбрас еще в порошке. Ну, что такое порошок? Это уже измельченная трава. Можно есть вообще пророщенную пшеницу в салаты добавлять. Но что-то такое, когда мы едим проросшую пшеницу, часть проросшей пшеницы с нас выходит естественным путем. Но это я конечно живут, прошу прощения. Нет. А да. вы представляете, вы выпили да. вот этот сок, вы знаете, сколько вам надо съесть, нам надо съесть, пш... травы, нам это, надо да. вот этой конечно. травы. Ты съел как корова сухой да, травы. И самое главное, ты не, ну, не получаешь столько витаминов, сколько от этого сока. Потому конечно. что Нужно, поэтому выпили жидкость, она сразу усвоила, сразу всосалась в организм. И я же говорю, что ну, это реальная вещь. Просто кто хочет, я Еще для себя я да, хочу хорошее сказать... Хорошее стоит хороших денег. А то, что мы там... Берем, я раньше это кушал, 4, мне 4, надо 3, было... 3, 2, 3, 2, 3. Хорошая тарелка каши, ну и там, чтобы котлета ж была. А сейчас я уже столько не ем. Оно помогает усваивать пищу на 100%. И я, вот у меня было 92, а сейчас стало 70, 86%. Вы посмотрите, как хор... раньше, ну кто смотрел фильмы, вот эти все ахиллесы, как они сражались. Они же выходили, такие шкафы здоровезные, накачанные, как они дрались. Они же не ели, они ели кашу, ну вот почитайте <решили> просто историю, они ели кашу и какие-то фрукты. Никто им не давал там э, мясо, Землёвый, поросят, еще что-то. Они жили где-то под землей, да, их выкармливали. Да, да, да. Ага. они там убивали? Нет, у мама это еще раньше это было. Это уже вот эти, которые у них их выгоняли на арену, и они дрались. Ага. И они же питались только клетчаткой и крупкой. А Или да. да, да, да. они и все. силы дают. Так что... Слава Богу. Девица, за информацию. Девица, витамин А. У 6,5 раз ага. больше, чем у шпинаті. Витамин группы В. У 30 раз больше, чем у молодцы. Вітамін С у 7 разів більше, ніж у цитрусових соках. Залізо у сім разів більше, ніж в яблуках. Кальцій у 11 разів більше, ніж у молодці. Хлорофіл підвищує рівень гемоглобіну, очищує печінку і підтримує гормональний баланс. Триптофан амінокислота, що стимулює вироблення сиротоміну гормону щастя, угу. як від шоколаду. Так? Лизин сприяє росту і відновлю ткани. тканин. Феніланін підтримує роботу нервової системи. А хто це виготовлює? Є спеціальна фірма.